16 меня ждет впереди. Мне скинули эту игру и сказали, что я никак не смогу придумать пароль к ней за 10 минут. А если и смогу, то мне скинут 10 тысяч рублей. Я вас уничтожу. Я не дурак, я согласился. Но я еще не знал, что меня ждет дальше. Что это за пиздец? Какие атомные номера? Пожалуйста, выберите пароль. Пипец. Про правила ты не говорили ничего вообще-то. Ваш пароль должен содержать заглавную букву, а заглавную цифру не получится, тогда будет А. Да ёптова. А сколько еще правил таких будет? Я не понял. Ваш пароль должен содержать специальный символ. Типа как собачка. Да. Сюда! Что-то, мне кажется, эти правила не закончатся вообще. Сумма цифр вашего пароля должна составлять 25. В смысле? Изи, берем и делаем вот так вот. Блин. 9 плюс 9 плюс 9 плюс 9 это 36. Нам надо 25. Ладно, не будем выдумывать велосипед и думать, что мы какие-то бакалавриаты, а то вы подумали, что я бакалавриат. Ну, не надо сразу судить, что я Ваш пароль должен включать месяц в году. А что, можно и выключать месяц в году? В плане, типа, какой месяц сейчас? А какой месяц сегодня? Блин, так сегодня 07. Ах, они суки. То есть мне надо пересчитывать заново? Так, 07 минус 25. Новембр, ёптать. О, если это видео наберет 3 лайка, то этот пароль, который мы сегодня выдумаем, я поставлю себе на канал. Ваш пароль должен включать римскую цифру. Римскую цифру? Римская цифра. Чем отличается от моей палочки? Не, есть отличие. В вашем пароле должен быть указан один из наших спонсоров. Обалдеть, это их спонсоры, ребяточки. Так мы на золотую жилу попали. Сейчас денежки как высочим из них. Пепси. Пепси. Римские цифры в вашем пароле должны умножаться на 35. Типа 30. Надо было заканчивать школу. Здесь 9. И в смысле римские должны умножаться на 35? Ну вот 5. Хорошо, что я у чувака посмотрел. Ваш пароль должен включать эту Она еще и перезагружаться может. Вы понимаете, какая-то подляночка в будущем? Или вы не понимаете? Блин. EX-то я напишу. А вот 745, это сейчас переписывать здесь надо. Все. Ёпта! Так, все, вот это мы написали EX. Соответственно, надо написать еще 9. Ура! Мы поближе к тому, чтобы я вообще не выходил из этой комнаты. Ваш пароль должен включать сегодняшний ответ. В плане сегодняшний ответ. Wordle. Да ёптать, что не так-то? Wordle. Игра в Wordle. Ну, это игра в игре. Угадайте загаданное слово ребус. Если таким цветом, то значит буква есть только стоит где-то в другом месте. Если вот это, то значит буква стоит там, где надо. Если слово угадано, то все будут зеленые. Ура, счастья, здоровья. А если серое, то такой буквы нет. Отлично. У меня зависло все. Пиздец. Ура, компьютер отлагал, значит можно придумать слова. То есть если мы сейчас напишем правильное слово, то оно загорится все зеленым. И ура, вы прошли игру! Ну давайте вот пират, как там написано, очень много букв различных. А вот такое слово. Уколы. Как это? Нету слова уколы. Жизненно необходимая вещь в СНГ странах. Ну ладно, давайте попробуем. Цинус. Колоб. Ужас! Какой нахер колоб? Колобок на минималках, что? А как я русское слово веду, когда надо на английском только здесь писать? Блять, на английском было проходить, надо... Диско. Ну, если это не диско, я не знаю, я заброшу с крыши. О, подходит. Диско. Диско, пати, диско.
Что ты еще хочешь, сука, ебаная? Так, вроде нормально пока что. Двухбуквенный символ периодической таблицы. Ну, пиздец. Мы блогеры, мы не знаем, что такое периодическая таблица. Литий. Ага, то есть это правильно, только L это тоже какая-то римская цифра. А вот лишь, вот написано лишь. 50 литий минус майнус. Анус, блин, что это? Так, здесь 35, а здесь FE напишем. Ваш пароль должен включать текущую фазу Луны в виде эмодзи. Охуеть. Какая сейчас фаза Луны? Растущая Луна. Вот написано. Растущая Луна. Вот она, растущая Луна. Так, вставляем эту... О, сработало. Ваш пароль должен включать название этой страны. Я же этот столб миллион раз видел, чтобы ответить, что это за страна. Как я должен вот поэтому сказать, что это за страна? Какая интересная игра. Это Германия? Хуя открыл эти все страны тогда. Германия, 1945 год. Let's go. Ваш пароль должен включать високосный год 2024. Так, 2004, ну блин. Опять 25! Ваш пароль должен включать лучший ход в алгебраической шахматной нотации. What the fuck is this? Спасибо. Просто ссылку на Википедию мне кинули, типа вот разбирайтесь. CBA. Здесь нет варианта ответа. Мне пришлось прям задавать вопрос. Какой лучший... О боже, лучший. Я уже пиздец ебался это решать. NF6, то есть вот этот вот коник. Тут сюда вот. И вот такой вот потом вот сюда, либо сюда. Ну нет, это неправильно. Поэтому будем ждать ответ. Ребята, сейчас мы решим эту херню и без помощи этих очкариков подпивасов. Так, ну походу мы сделали все. Калькулейт. Что такое RF? Вот это лучший ход был? Так, подождите. What the fuck, nigga? Как это может быть лучшим ходом? Ну как это может быть лучшим ходом? Можно же было сделать так, и он такой... Ой-ой-ой, страшно, страшно становится сюда. Я такой, на! Он такой тогда вот сюда. Я такой, на! А так он тогда вот отсюда такой, ой-ой-ой, страшно. Я такой, на! Но мы прошли, ура! Ура! Роблокс! Это мой цыпленок Пол. Он еще не вылупился, пожалуйста. Введите для него свой пароль. Чего, блин? Ну, вот так. Все. Ввели цыпленка, получается. Элементы вашего пароля должны иметь атомные номера, которые в сумме составляют 200. Что это за пиздец? Какие атомные номера? Я пароль не так придумываю. Я придумал пароль, чтобы его легко было мне запомнить, чтобы я смог зайти куда мне надо, а не то, чтобы вообще никто не смог зайти. Блин! Да-да, вот так случайно можно закрыть проект всей твоей жизни. Нажимай на это видео, потому что оно закончится через 4 секунды. Да, я люблю